Здравствуйте, я Мазуэва Ришина Фися, студентка второго курса Международного медицинского факультета группы ЛР-181Б. Работа была выполнена под руководством преподавателя, ассистента кафедры биохимии Медицинской академии Крымского федерального университета Киселева Владимира Михайловича. Сегодня я хочу предоставить вам тему водно-солевой обмен и его регуляция, принципы коррекции при помощи фармакологических препаратов. Вот вопросы, которые сегодня будут рассмотрены. Функции почек. Основной функцией почек является введение из организма воды и водорастворимых веществ. С экскреторной функцией связана функция регуляции ионного и кислотного основного равновесия внутренней среды организма. Это гомеостатическая функция. Обе функции контролируются гормонами. Кроме этого, почки выполняют эндокринную функцию, принимая непосредственное участие в синтезе многих гормонов. Наконец, почки участвуют в процессах промежуточного метаболизма, особенно в глюконогенезе и расщеплении пептидов и аминокислот. Через почки проходит очень большой объем крови, 1500 литров в сутки. Из этого объема фильтрируется 180 литров первичной мочи. Затем объем первичной мочи существенно снижается за счет реабсорбции воды. В итоге суточный выход мочи составляет 0,5-2 литра. Структурно-функциональной единицей почек является нефрон. Следующие механизмы реабсорбции воды и ионов в почечных каналах. Что такое реабсорбция? Реабсорбция – это движение вещества из просвета канальца в кровь. Реабсорбции подвергают почти все низкомолекулярные вещества, попавшие в фильтр. Это глюкоза, аминокислоты, бикарбонаты, воды, электролиты, органическая кислота, мочевина и мочевая кислота. 85% ультрафильтрата реабсорбируются в проксимальном отделе канальца. Хотя мелкие белки и пептиды также в состоянии пройти через гломерулярный фильтр до 8-10 грамм на сутки. Сточные их потери с мочой не превышает 100-150 мг на сутки. Два механизма реабсорбции. Простая и облегченная диффузия по градиенту осмолярности или концентрации. Реабсорбируются глюкозы, аминокислот, мочевина, органические соединения, вода. Активный транспорт происходит против градиента концентрации и требует затрата аденозин-трифосфата. В каждом отделе нефрона происходит специфическое деление событий. На картине мы видим структуру нефрона. Здесь у нас есть проксимальный извитой каналец, моча, она изотоническая. Нисходящая часть петлегеля, колени петлегеля, моча, она гипертоническая. Восходящая часть петлегеля и дистальный извитой каналец, моча, она гипотоническая. Здесь обирательный трубочек. Моча, она гипертоническая. Проксимальный извитой каналец. Здесь происходит реабсорбция аминокислот, глюкозы, солей, витаминов. Эндоцитоз. Большинство белков и пептидов, 70% ионов натрия, 75% воды. Долевая реабсорбция хлорида натрия и воды всегда постоянная и не зависит от их количества. По межклеточной щели реабсорбируются 2/3 всех ионов натрия и 1/3 через мембраны клеток с затратой энергии. Ион хлора реабсорбируется также по межклеточной щели вместе с ионами натрия.
В нижних отделах проксимального канальца происходит объем ионов хлора на основании. Слабые органические кислоты, также мочевая кислота или лекарства, пенициллины, сульфаниламиды, барбитураты. Реабсорбция почти всех веществ происходит с использованием градиента ионов натрия. Одновременно происходит секреция молекул аммиака. Тонкие нисходящие коленные питные гели. Здесь происходит реабсорбция воды за счет гипертоничности интерстиция мозгового слоя почек. Вывершение питных гелей благодаря событию в нисходящей и восходящей части осмолярность мочи 1200 при осмолярности в первичной капсуле около 290. Тонкие восходящие коленные питные гели здесь пассивно реабсорбируются ионов натрия и хлора. Толстая восходящая часть питных гелей. При помощи единого тройного переносчика с изотротой энергии реабсорбируются ионы натрия, хлора и калия. Ионы калия частично диффундируются в интерстиции и далее в кровь, частично возвращаются в просветы канальца. Из-за сохранения положительного заряда на апикальной части эпителиоцитов создается положительный потенциал просвета. Благодаря этому по межклеточной щели, отталкиваясь от положительного заряда, в интерстиции проникают ионов натрия, кальция и магния. Ионы натрия и хлора после выхода в межклеточное пространство увеличивают здесь осмолярность. Благодаря этому молекулы воды из тонкого нисходящего колена получается возможность перехода из мочи в интерстиции, и осмолярность мочи увеличивается. Так как направление тока мочи противоположен току крови, то при потоке натрия и хлора из восходящего колена в кровь концентрация этих ионов в крови непрерывно увеличивается. Дистальный извитой каналец. Из-за активной реабсорбции ионов в предыдущих отделах в дистальный каналец попадает гипотоническая моча, что облегчает реабсорбцию воды в последующих отделах нефрона. В этом отделе происходит симпорт ионов натрия и хлора. При этом общий поток ионов натрия и хлора увеличивается тем ионов хлора. Активно идет аммоногенез. Благодаря наличию рецепторов к аппарат-гормон активно идет реабсорбция ионов кальция. Конечный отдел дистального канальца и собирательной трубочки в последних отделах нефрона решается вопрос о выводимом количестве ионов натрия и воды. Клетки этих отделов чувствительны к воздействию альдостерона и вазопрессина. Активно идет аммоногенез. Вот на картине. Гормональная регуляция реабсорбции воды и ионов в почечных канальцах. Альдостерон усиливает реабсорбцию ионов натрия через специфические натриевые каналы и в обмен на ионы водорода и уменьшает диурез. Таким образом, при избыточном эффекте альдостерона активирует поощрение кислых эквивалентов и развивается алкалоз. Парат-гормон секретируется в кровь при снижении концентрации кальция и способствует увеличению содержания ионов кальция в внеклеточных жидкостях. Гормон синтезируется на рибосомах широковатого ретикулума клеток паращитовидных желез в виде прогормона, состоящего из 115 аминокислотных остатков. В почках парат-гормон усиливает реабсорбцию ионов кальция из мочи и введение фосфата. Кроме этого, в почках парат-гормон индуцирует синтез одной гидроксилазы, участвующей в синтезе кальцитриола, который стимулирует высасывание ионов кальция в кишечнике. В результате в крови восстанавливается концентрация ионов кальция.
А это по механизму отрицательной обратной связи вызывает прекращение секреции гормона. Гиперплазия или опухоли паращитовидных желез являются причиной гиперпаратиреоза, при котором наблюдается избыточная секреция парагормона и как следствие гиперкальцемия. При этом наблюдаются снижение нервно-мышечной возбудимости и кальцификации мягких тканей. У больных отмечается общая мышечная слабость, быстрая утомляемость, ухудшаются случаи переломов костей и почечной каменной болезни. Кальцитонин – это пептидный гормон из щитовидной железы. Ингибирует реабсорбцию ионов кальция и фосфата. Это приводит к снижению уровня обоих ионов в крови. Соответственно, в отношении регуляции уровня ионов кальция кальцитонин является антагонистом парагормона. Кальцитриол – это стероидный гормон, который образуется в почках, стимулирует высасывание ионов кальция и фосфата в кишечник, способствует минерализации костей, участвует в регуляции реабсорбции ионов кальция и фосфата в почечных каналах. Антидиуретический гормон или вазопрессин представляет собой монопептид. Гормон синтезируется в виде прогормона в нейронах гипоталамуса, транспортируется в заднюю долю гипофиза, где хранится в составе комплекса сибирком нейрофизином. В кровь секретируется при поступлении соответствующего сигнала первоначалом вазопрессина, потому что он способен суживать сосуды и повышать кровяное давление при введении в организме в фармакологических дозах. Сигнал для секреции гормона является повышение осмотического давления тканевой жидкости. Для антидиуретического гормона существует два типа рецепторов V1 и V2. Рецептор V2 локализирован только на эпителиальных клетках почек и передают сигнал гормона через аденилактиклазную систему. Внутриклеточное фосфорилирование белков сопровождается активацией факторов транскрипции, участвующих в синтезе матричной рибонуклеиновой кислоты, кодирующей строение белка аквапорина-2. Будучи синтезирован, этот белок выстраивается в мембрану клеток почечных канальцев, образуется водные каналы и обеспечивает реабсорбцию воды. В результате осмотическое давление внеклеточной жидкости уменьшается и устраняется стимул, вызывавший выделение антидиуретического гормона из аксонов задней доли гипофиза в кровь. Взаимосвязь между экскрецией ионов почками и кислотным основным равновесием в организме. Почки оказывают значительное влияние на кислотное основное равновесие, но оно сказывается по истечении значительно большего времени, чем влияние буферных систем крови и легких. Влияние буферных систем крови обнаруживается в течение 30 секунд. Легким требуется примерно 1-3 минуты, чтобы исхладить наметившихся сдвиг концентрации водородных ионов в крови. Почкам необходимо около 10-20 часов для восстановления нарушенного кислотного основного равновесия. Основные механизмы поддержания концентрации водородных ионов в организме, реализуемым в клетках почечных каналов, являются процессы реабсорбции натрия и секреции ионов водорода. Этот механизм осуществляется с помощью нескольких химических процессов. Первый из них – это реабсорбция натрия при превращении двузамещения фосфатов и однозамещения. Почечный фит содержит достаточное количество солей, и в том числе и фосфата. Таким образом, двузамещение фосфат, гидрофосфат натрия превращается в однозамещение фосфат, дигидрофосфат натрия.
В таком виде выделяется симачол. В клетках канадцах из угольной кислоты образуется бикарбонат, увеличивая тем самым желчный резерв крови. Второй химический процесс, который обеспечивает задержку натрия в организме и введение излишка водородных ионов, это превращение в просвете канадцев бикарбонатов в угольную кислоту. Водородные ионы угольной кислоты выделяются в просвет канадца и соединяются там с анионами бикарбоната. Эквивалентный этим анионам натрия поступает в просвет канадца, угольной кислоты легко распадается на углекислый газ и воды и в таком виде покидает организм. Третьим процессом, который также способствует сохранению натрия в организме, является образование в почках аммиака, который используется вместо других катионов для нейтрализации и выведения кислых эквивалентов симачол. Основным источником этого служат процессы дезаминирования глутамина, а также окислительного дезаминирования аминокислот, главным образом глутаминовой кислоты. Секреция ионов водорода в обмен на ион натрия приводит к восстановлению резерва основания в плазме крови и введению избытка ионов водорода. При интенсивной мышечной работе питанием мясом моча становится кислой, а при потреблении растительной пищи она становится щелочной. Здесь на картине мы видим роль почек в регуляции кислотного основного состояния. Давай мы поговорим о ренин-ангиотензин альдостероновой системе. В регуляции давления и электролитного состава крови главенствующая роль принадлежит ренин-ангиотензин альдостероновой системе. Активация этой системы происходит при снижении объема и давления крови, которые регистрируют барорецепторы почек. В ответ на поступивший сигнал в юксогломерулярном аппарате почек синтезируется протеолитический фермент ренин. Он секретируется в кровь, где взаимодействует с синтезированным пупечным белком ангиотензиногеном и осуществляет от него сила N конца декапептид ангиотензин-1. Этот пептид подвергает дополнительному гидролизу под действием другого протеаза ангиотензин, превращающего фермента или карбоксидипептидазы. АПФ синтезируется в легких и обнаруживается в плазме крови и эндотелиальных клетках. Он осуществляет от ангиотензин-1 дипептид сила С конца и образуется октапептид ангиотензин-2, обладающий высокой физиологической активностью. Рецепторы к ангиотензину-2 имеются на гладкомышечных клетках коры надпочечников и канальцев нефрона. Передача сигнала в клетке мишени осуществляется через инозитол-фосфатную систему. Ангиотензин-2 представляет собой самое сильное из существующих в организме сосудосуживающих средств. Сужая сосуды, он повышает артериальное давление, вызывает жажду и обусловливает питьевое поведение. Стимулирует синтез и секрецию альдостерона и таким образом увеличивает осмотическое давление крови. Вот на картине мы видим схему ренин-ангиотензин альдостероновой системы. Каликрийно-кининовая система. Каликрийно-кининовая система – это группа белков крови, играющих роль в воспалении, контролирующих артериальное давление, коагуляции и возникновение болевых ощущений.
Компоненты – это калидин и брадикинин. Брадикинин – это сосудорасширяющий. Он уменьшает артериальное давление. Взаимодействие каликрины, кининовой и ренин-ангиотензиновой систем. Вот на картине мы видим. Следующее. Причины протеинурии. В нормальной моче человека содержится минимальное количество белка, присутствие которого не может быть доказано обыкновенными качественными пробами на наличие белка. При ряде заболеваний, особенно при болезнях почек, содержание белка в моче может резко возрасти. Это протеинурия. Источником белка в моче являются белки сыворотки крови, а также в каком-то степени белки почечной ткани. Протеинурии делятся на две большие группы – почечные и внепочечные. При почечных протеинуриях белки попадают в мочу вследствие органического повреждения нефрона, увеличения размеров почечного фильтра, а также в результате замедления тока крови в клубочках. Внепочечная протеинурия обусловлены поражением мочевых путей или предстательной железы. Причины гематурии. В моче кровь может быть обнаружена либо в форме красных кровяных клеток, это гематурия, либо в виде растворенного кровяного пигмента, это гемоглобинурия. Гематурии бывают почечные и внепочечные. Почечная гематурия – основной симптом острого нефрита. Внепочечная гематурия наблюдается при воспалительных процессах или травмах мочевых путей. Гемоглобинурии обычно связаны с гемолизом и гемоглобинемией. Принято считать, что гемоглобин появляется в моче после того, как содержание его в плазме превысит 1 грамм на 1 литр. Гематурию диагностируют, как правило, с помощью цитологического исследования или исследования осадка мочи под микроскопом, а гемоглобинурию химическим путем. Здесь на картине мы увидим эритроциты в моче, это гематурия, моча цвета мясной помады. Качественная реакция на цитоновые тела. В нормальной моче эти соединения встречаются лишь в самых ничтожных количествах, не более 0,01 грамм в сутки, не являются качественными пробами. При выделении мочи больших количества кетоновых тел качественные пробы становятся положительными. Кетонурия наблюдается при сахарном диабете, а также при тиреотоксикозе, черепно-мозговых травмах и инфекционных заболеваниях, при скарлатине, гриппе, туберкулезе, менингите. Проба легалия. Это проба на наличие в моче ацетона и ацетоуксусной кислоты. К 10 каплям образа мочи прибавить 3 капли нитропруссида натрия и 5 капель 10% этого натрия. При наличии в моче кетоновых тел появляется оранжево-красная окраска, переходящая в вишневую при добавлении 10 капель 1 нормальной уксусной кислоты. Проба либина. К 10 каплям исследуемой мочи прибавить 10 капель 10% этого натрия и 2 капли раствора люголя. Выпадение бледно-желтого кристаллического осадка иодоформа, обладающего характерным запахом, свидетельствует
о наличии ацетона в исследуемой образе мочи. Здесь на картине мы увидим. Выявление урубилина в моче. В моче урубилин, точнее стеркобилин, присутствует всегда в незначительном количестве. Концентрация его резко возрастает при гемолитической и печеночной желтуках. Это связано с потерей печени способности задерживать и разрушать мезобилиноген или урубилиноген, высушающих из кишечника. Напротив, отсутствие в моче урубилиногена при наличии желчных пигментов указывает на прекращение поступления желчи в кишечник вследствие закупорки желчного протока. Вот список моей использованной литературы. Вспомни биохимию почек. Рассмотрим случаи из клинической биохимии. История болезни, лабораторные данные, комментарии. Изучим практическую работу по биохимии почек. Определим белок в моче, кровь в моче, глюкоза в моче. Кетоновые тела в моче, проба либена, проба легаля, урубилин в моче, проба богомолонова. Запомни ответы на вопросы по водно-солевому обмену. Проверь себя, выбери правильные ответы на тексты по теме. Всем удачи, спасибо. Тема следующего занятия – биохимия тканей, мышечной, соединительной, костной и нервной, а также рубежный контроль.